Вітаю вас, шановні друзі. Радіо Миколаїв 92 два ФМ. Ви слухаєте. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон нашої студії 36 13 22. До нашої студії сьогодні завітали директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Олександрівна Мірзаян. Вітаю вас. Катерина Здравствуйте. І пользуясь случаем, передаю большой поклон всім слушателям нашої передачі от Сергія Ніколаіча Гололобова, начальника відділу культури Вітовської райдержадміністрації. Викладач Калинівської дитячої музичної школи Тетяна. Добрий день і вихованець Калинівської дитячої музичної школи Олександр Десятник. Вітаю вас, Олександр. Добрий день. Шановні друзі, говоритимемо ми сьогодні на таку важливу тему, як музична освіта. І, будь ласка, Катерина Олександрівна, а вам таке вступне слово. І хочу почати з маленької інтриги і сказати, що значительну роль домашнє музикальне образування в творчості і становленні многих композиторів, многих видаючих музикантів, таких як Глінка, Даргамишки, Мусорський Родин, Римский Корсаков, Чайковский, Рахманинов. В общем, не, не перечесть всех. И хочу сказать, что общей в их музыкальной судьбе была личность матери. Личность матери как первая учительница, как прекрасно владевшая игрой на фортепиано. Нередко мамы композиторов были прекрасными певицами и проницательными педагогами, знавшими своего ученика, своего ребенка досконально. Но, собственно, эту же тему мы сегодня развиваем, так как Татьяна Ивановна Дубчак и ее сын Александр являются близкими родственниками. Татьяна Ивановна – мама Сашина. И э, в своей жизни она стала для него не только воспитателем как человек, но она и воспитала в нем, я надеюсь, бу будущего, надеюсь, великого музыканта. И мне очень приятно сегодня представить эту читу. Котора в Вітовському районі дуже роботу по виробінню, по, по пропаганді класичної вокальної музики. І хочу у Саші запитати, скажи будь ласка, от наскільки тобі допомагає це опановувати музику, те, що твоєю наставницею є, саме твоя мама? Це мені допомагає на всі 100%, тому що. Якби ну не мама, то я б напевно я б напевно займався якимось іншим ремеслом, а не співами. Тетяна Іванівна, скажіть, будь ласка, до вашого сина виставитись якось по особливому, чи так і до інших ваших вихованців? Звісно е, ж, я к своєму сину атношусь точно так же, як і к своїм ученикам. Вот, люблю одинаково всех. Но то, что он мой сын, может быть, какие-то гены передались мои. И я, конечно же, хочу вложить в него все самое хорошее, все самое достойное, чтобы он смог идти по жизни красиво, и был, жизнь его была связана с музыкой всегда. А то, ещё, он захотел заниматься музыкой, это была его идея, я, чему возможно, Вы знаете, когда у нас открылась музыкальная школа, ему было 5 годиков, и он был у меня еще один, ой, нет, уже уже двое детей было у нас, вот, и я его с собой постоянно водила в музыкальную школу. И однажды, сидя в классе, я хотела его проверить, есть у него музыкальный слухи или нет. И оказалось, что ну вот я так подумала на тот момент, что у него нет музыкального слуха, потому что он ни на одну ноту не попал. Вот и так в течение года он ходил со мной, пел, ну как пел, э, детки пели, он вместе с ними пел. И в, э, в конец года, под конец года, э, перед самыми экзаменами он запел у нас и запел еще так, э, мы пели Анны Лениковой "Два кота". запел хорошим голосом добавлял туда вибрато, ну то есть он нас всех, звісно, удивил. І потім ми потихонечку почали займатися професіональною музикою. Олександра, вам мабуть, також що додати. Я бачу, ви так хитаєте головою, погоджуєтеся з мамою. Угу. Так, звичайно. Я, ось коли, це, я коли не попав на одну ноту, я спочатку здивувався, чому так. Але потім вже під кінець року я зрозумів, що треба якось виправлятись, треба якось старатися, ну подати в ноти. І ось під кінець року, коли мені було 5 років, я впав в ноту, і ми з моєю мамою вивчили першу пісню. два кота. Да, она сдавала экзамен. Екатерина Александровна, и еще бы вы могли сказать, вот конкретно про этот випадок, и, например, может быть, какая-то порада батькам, которые так само, может быть, спочатку, сначала, что их дети не имеют никаких здібностей до занятия музыкой, но на самом деле все может быть по-другому. Конечно, я думаю, что определить, есть музыкальные способности или нет, во-первых, могут только профессионалы, потому что это достаточно субъективное мнение, есть или нет способностей. Во-вторых, хочу сказать, что все люди разные, и как разные овощи, фрукты созревают в разное время года, так же и человек созревает не только по музыкальным способностям, но и вообще как бы в зрелость каждый человек входит в свою пору, в свой, в свой возраст. Кто-то в 20, кто-то в 30, а кто-то и в 40. Вот. И говорить, допустим, в 5 лет, что нет способностей, это бессмысленно, потому что эти способности могут проснуться в 10, в 15, в 20, а иногда даже и после 20, что касается вокала. Если мы говорим о вокале, то есть в истории музыки вокальные такие примеры, которые нам показывают, что человек начинал петь ближе к 30. Это касается мужчин, потому что их голос созревает к 30. Вот. И что касается Обращение к родителям, у которых есть дети, которые думают, или вдруг им кто-то сказал, непрофессионально сказал, что у их детей нет способностей музыкальных, это неправда. Музыкальные способности имеют такое свойство быть у всех. Просто мера этих способностей у всех разная, но они есть у всех однозначно, могу об этом сказать. Вот. И э, эти способности будут расти, если создавать условия. Вот такая особенность еще у них есть. Если нет условий, гениальный музыкант не сможет проявить их. Ну и особенно, может быть, треба сказать и про роль педагога. Конечно. Как сказал Нейгаус, хочу вспомнить его сегодня, что хорошие родители важнее хороших педагогов. То есть родитель должен быть педагогом. Но педагогом не по музыке, или по математике, или по танцам. А он должен быть, с моей точки зрения, педагогом, который... Который поддерживает своего ребенка абсолютно во всех начинаниях. Жизнь. Абсолютно во всех начинаниях по жизни. Это человек, который верит в своего ребенка. И я очень часто повторяю своим знакомым, да и, собственно, иногда и сама себе: что так как я люблю своего ребенка, его никто не будет любить, так как я поддерживаю своего ребенка, его никто не будет поддерживать. Это суровая правда, но это так. Поэтому родитель должен стать вот тем монолитом, тем фундаментом, на который ребенок сможет опираться проявляя свои способности в любой собственной сфере, и культуры, и искусства, и точных наук. И у нас сейчас есть возможность послушать песню в исполнении Татьяны Ивановны, и, может, несколько слов нам скажете, что это за композиция. Композиция называется Молитва, звучит на итальянском языке, и немножечко там есть кусочек на английском языке. Ну, то есть, такая очень интересная композиция. Вот, дорогие друзья, сейчас есть у вас возможность послушать песню в исполнении выкладача учителька Калинівської дитячої музичної школи Тетяна Іванівна Дубчак. выступление. Хочу отметить, что в очень известной фирме Microsoft при принятии на работу сотрудников предпочтение дают людям с музыкальным образованием. Я долго размышляла, ну почему же? И разве только из-за того, что человек владеет инструментом или голосом? А оказывается, что во времена быстрых перемен, наподобие наших, таких турбулентного времени, Дети и все люди нуждаются, собственно, в развитии гибкости и независимости мышления. Они хотят верить в свои силы, в приверженность каким-то идеям, которые они выражают, и готовность пробовать и ошибаться, приспосабливаться, менять подходы к решению этих проблем и добиваться этого, пока не найдут то решение, которое удовлетворит их. И все это, все достижение всех этих целей, это ...музикально-художественне образування це музикальна школа. Олександре, чи подобається тобі ця новина, що на ринку праці, так би мовити, де зараз надзвичайно велика конкуренція, у тебе вже є більше переваг? Звичайно, що я радий, тому що якщо в мене не виходить вступити в мужиччилі, то я змогу би, попитатися пройти в корпорацію Майнкрософт. Або в якусь іншу, не менш солідну, так. І окрім вашого вихованця Саши, у вас є ще. Чима... Мало таланов у тех выпускников, при как бы нам сегодня хотел да, рассказать. Да, вот непосредственно у меня за 8 лет работы музыкальной школы я уже заработала как бы честь иметь своих выпускников. Это Парубайла Да. Студент Одесской да, национальной да. музыкальной академии. Очень Мне талантливый талантливый парень, ну просто. Наш выпускник, вот и хорошая девочка Федоренко Анастасия. Да, сейчас она занимается в Киевской консерватории имени Чайковского. Чайковского. Да, тоже вот поступила в этом году. Ну, блестящие выпускники – это моя гордость, и я хочу еще вот, чтобы у них в жизни все-все получилось, и чтобы они знали, что они выпускники нашей Калиновской музыкальной школы. І наближаються святкові дні шевченківські дні. і Ви організовуєте за традицією да, ряд нас... заходів. І розкажіть також про це, будь ласка. От у нас в Домі культури буде концерт, посвящений 8 марта. Сейчас ми теж вот готуємося на конкурс вокальний першої музикальної школи, оплосний конкурс. Ну, то есть не сидим на месте, стараемся как-то везде участвовать, развиваться. И еще у нас грядут «Золотой колосок». Да, это районный вот, фестиваль детского районный творчества золотой парус». А когда проводится это? Гала-концерт будет в Русском драматическом академическом театре 27 мая. А до этого мы будем ездить на отборочные туры в село Воскресенское, в село Первомайское и в село Шевченково где да. детки до 25 лет, от рождения, собственно, ну, от годика даже, до 25 лет будут показывать свое мастерство. Мы прослухали песню Татьяны да. Іванівни. а теперь, возможно, послухаємо, послушаем, как спевает Саша, выхованец и сын Татьяны Іванівни, выкладача Калининской детской музыкальной школы. Ви слухали виступ вихованця Калинівської дитячої музичної школи Олександра Десятника. І зараз я попрошу вас, Олександр, розкажіть нам, будь ласка, про цю пісню, чому саме її ви виконували? Насамперед хочу сказати, що цю пісню виконували якби самі. Такі круті, такі в е, співаки, тенора, е, такі як Муслім Магомаєв і так далі. І скажіть нам Тетяна Іванівна, підбирає репертуар Олександру. Хто ви допомагаєте? Ми вдвоєм. Ми вдвоєм советуємося. Іногда Саша, вот ой, мама, смотри, я вот знашов. Давай послушаємо. О. подходит, начинаем ее учить. Иногда вот немножко спорим, что нам лучше, ищем, чтобы песня не только подходила, ну, была красивая, но очень важно, чтобы она была... Соответствовала да, типу голосу, голосу. И психологическому настроению. Очень ребенка. важно, да. Потому что если песня про любовь, а нам еще 10 лет, ну, еще немножко рановатенько. И Катерина Александровна, прокомментуйте нам, будь ласка, выступ Александра. Мне очень приятно наблюдать такой такой парадокс в отношениях педагога, ученика, мамы и сына, где отсутствует конфликт поколений, где где ребенок. 100% доверяет матери и как человеку, и как музыканту. Я, честно говоря, редко такое вижу, потому что дети в основном, бунт, ну, можно сказать, бунтуют. Да? Вот мне не нравится, это я опять не буду, это я делать не буду. Хотя мама, конечно, права, потому что маме виднее. Завершим нашу mm -hmm. передачу. Обожаю вам подальших успехов, творчей реализации и всего наикращего. И обязательно приходите до нас еще, потому что, ну, насправді, дуже цікаво было с вами спілкуватися. И зазначу, що сьогодні гостями статьи были Катерина Мирзоян, Олександр Десятник і Тетяна Іванівна Дубчак. Всего вам найкращого, Я до побачення. До побачення.